Мы вышли из домика. Сегодня у нас последний день, 17 января. У нас сегодня самая жаркая температура, 34 градуса тепла. Бегают ящерицы, растут цветы, стоят красивые дома. Сейчас я проведу мини-экскурсию по отелю. Здесь много цветов и деревьев, так что в теньке укрыться можно. Цветы поливают практически круглосуточно, поэтому они практически никогда не завянут. Вот такие здесь цветочки. Вот там небольшой лесок. Вот такие растения непонятные. Здесь вот такие вот непонятные цветы. Интересно, как они называются. Да, и при том у меня нет на них аллергии. Смотрите, у нас тут бананы растут. Если бананы. Да, бананы. Они маленькие и еще зеленые. У них почему-то все бананы маленькой формы. Вон там море виднеется. Тут цветы растут. Море у нас. Здесь многоэтажный домик. Такие вот цветы. Зелень такая сочная. Поворачиваем в сторону моря. Такие вот цветы непонятные. Там. Все газоны постригаю практически каждый день. Кустарники тоже.
Он поливается. Смотрите, какой шикарный вид на море и на крышу домов. Такие вот цветы, трава, кораллы. Такие вот цветы. Светится на солнце. Очень красиво. Мокрая дорожка из-за того, что поливают растения. Вот у нас здесь такие вот стены. А вот магнолия. Тут льется вода, но я подойду к ней. Красиво. Ноги все мокрые. Такая вот красота. Каждое утро их собирают, украшают комнаты, туалеты. Вон, кстати, вчера суббота была, украшения делали на ужин и выбросили просто на растения. Какие-то растения. Вот что здесь такие непонятные пятилистники. Дерево напоминает нашу березу. Это очень похоже на алоэ. Вот еще такие же цветы. А тут уже все сделали, все обрезали. Что вам напоминает эта надпись? Это название нашего отеля Рио. Так, красиво. Вот сердечко вырезано.
Мы идем в кафе примерно позавтракать. Завтра уже улетаем. Вот такой вот с променады у нас вид. Тут мы вчера сидели под синим морем. Красота неописуема. Пальма. Птички поют. Коты шастают. Вот такой вот здесь вид. Фонарь на объектив. Да, вот так вот у нас красиво. Жаль, это красоты в Москве не было.